нашел это дуо. Супер вообще. Блин. Yes! Нашли. Медицинский центр «Атлант». Ну а теперь поехали равнять таз. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Кол, да? Вдох, выдох. Вдох, выдох. Кул. О. Боже вы. Релакс. Ау! Хорошо. Больно, на сколько баллов? Ну, сейчас, наверное, из десяточки на шестерочку точно есть. Обратная связь. Ау! Это больно. Ну, я и разминаю тебе. Терпи, терпи, дыши, дыши, хорошо дыши сейчас. Давай, через открытый рот. Давай. Давай. Ножку подогни, будет легче. Не натягивай мышцу. О, смотри. Легче, да, как подогнула? Все равно, оно и щекотно, и больно одновременно. Ну, тут такая мышца. Давай. Ау, а тут больно? Вот, чуть потерпи. Как говорят китайцы, без обострения не бывает лечения. Ау! Расслабляйся. Давай проверим, сколько сейчас боль от 0 до 5. Ау! 4. 24. Ну, много сидишь, дорогая. Много сидишь. Такая работа. Что ж делать? Так. Релакс. Расслабься. Вот это плечо не напрягай. Смотри в потолок. Релакс. Yes! Нашли. Релакс. Расслабься. Страшно. Ау! Вот это каблучки. Да. Отлично. Ау! Надо найти угол правильный. Расслабь ножку. Не сопротивляйся. Боюсь же. Релакс. О, вот я нашел этот угол. Супер вообще. Блин. Ты видишь? Что значит подготовиться, расслабиться? Ну да. Релакс. Правим голеностоп. Ладьевидная кость. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Релакс.
Расслабься. Окей. Релакс, релакс, релакс. Расслабься, расслабься. Угу. Оу! Окей. Сейчас сделаем тест выдвижной шухляды украинскую мову. Тест на нестабильность. То есть, как вот ящик стола, если ездит, то значит в колене есть нестабильность. Не, вроде хорошо, не больно, все. Да нет, все нормально вроде. Проверяем это колено, пропальпируем, есть ли где-то боль. Да вроде нет. Ну, хорошо, тест отрицательный. Релакс. Оу! Окей. Релакс, релакс, релакс. Не. Релакс. Полностью расслабь. Не подавайся мне, я сам. Я ж натягиваю мышцу. Угу. Помнишь, это болело, помню, когда я что- делал диагностику, у Ну тебя да, тут было немножко немножко. болело. Да не надо это. Ой. Ну блин, ну реально, ну я не знаю, что оно так щекотно. Больно? Ну немножко. Расслабь, расслабь ножку. Объясняю, почему эти связки паховые здесь у всех болят. Потому что мы эти связки можем только сжимать, мы их не можем растянуть. То есть вот эти связки между ног мы можем, садясь на шпагат, руку, эту трапецию потянуть, трицепс. А эти мы сжать можем, когда сжимаемся, тужимся от страха, а потянуть никак. Но единственное, глубокие шпагаты поперечные, не продольные, а поперечные. Ну, а часто это у ты садишься хореографов. на шпагат, не часто. Еще когда занималась танцами в школе. Да. Ну вот, а у тебя связки привыкли, а сейчас бросила. Нельзя, надо Давным-давно бросила еще. каждое утречко по чуть-чуть заниматься. Вот, слышишь, она хрупает под пальцем. Дрын, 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 И он сразу дрын. такой дискомфорт. Да, противная штука. Очень противно. Расслабься. Сейчас мы чуть-чуть подкорректируем эту структуру. Главное расслабиться. Ручки вверх подними, вот так, как будто вот, да, хэндехох. Ты ж немецкий знаешь? Я. Я. Вот я услышал настоящую немецкую речь. Я. Расслабься, расслабься. Ага. И корректируем. Расслабь поясничку.